Бизаровы козлы являются предками всех домашних коз, а по заветам гор память о предках нужно чтить. Эти полороги живут на высоких горах Передней Азии и Кавказа. Бизаровы козлы – воплощение горской удали и чести. Они легко держатся на отвесных склонах гор, что не каждый хищник их может достать. Самцы живут отдельными небольшими группами высоко в горах и лишь в период гона присоединяются к стадам козочек. Победитель козлиных турниров забирает как можно больше самок, а после любовных утех покидает гарем и не участвует в воспитании потомства. Подписывайтесь на книгу животных, здесь показывают всякую дичь.